Не знаю кто, не знаю как. Рената, ты как выйдешь дорогой? Да. А можно карту? Поэтому не очень-то некрасиво мне двоих смотреть. Все, оставь. Вот там останови, вот там останови, вот тут останови. Вот тут, вот так пройду. Поняла, куда тебе надо? Какая песня? Вот Барвали. Да, я с той стороны стою. Хорошо, как вы идете? Вы выходите. Право тебе, право. Я сделала их девушка. Как ты считаешь, будет сегодня что-то И обязательно- интересное? Это 0,5? Да. Да, я думаю, что сегодня мы будем зажигать. Ну, отлично. А еще сегодня исполнится моя маленькая мечта, и я буду Эсмеральдой. Кем? Эсмеральдой.